Апчи, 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 апчи. Что такое с тобой, шоколадка? Апчи, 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 апчи. Пойдем к доктору. Не хочу к доктору. Апчи, апчи, апчи. Ты будешь целый день чихать. Пойдем. Мне надо доктору видеть прямо. Шоколадка, пойдем. Ой, магнула. Пойдем. Здравствуйте. Здравствуйте. Что вам такое? У нас шоколадка, вот котенок чихает. Целый день утром сейчас чихал. Ой, ложите его на доску. Маленькую досочку. Зузу. Апчи, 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 апчи. У него насморк. Насморк. Что вы вчера делали? Прыгай в лужам. У него, наверное, насморк на луже, потому что он помог. А, я понял. Вот. Вот, мам. Вот вам витаминки. Чтобы вы ели целый день. Хорошо? Хорошо, все. Пошли, шоколадка. Моя шапочка, да? Давай пить. Ой, какая-то гадость. Ты, Маша, тоже не убила таблетки, когда ты болела? Ты когда-то болела? Маша, это я, Маша. Я когда-то болела. И вот мне говорили, запей, я малышка уходила, я пила. Ну, это было невкусно. Шоколадка твоя не любит. Ой, хочу спать. Еще шоколадка, спи. Апчи, хочу еще выпить. Так вкусно. Все, я не чихаю, спать можно. Все, я уже спать хотел. Меня зовут Бобик.